자, 이제 8월도 2주밖에 안 남았고 До конца этого августа осталось всего 2 недели. 많은 분들이 아직도 뼈째로 돌아오지를 않고 있습니다. Я вижу, что многие люди еще не возвратились в Санкт-Петербург. 이제 그래도 2주 있으면 다 오겠죠. Ну, наверное, осталось еще 2 недели до конца августа, поэтому обязательно вернуться. 자, 오늘 하나님의 말씀은 제목은요. 자유의 의미입니다. И 자유의 сегодня тема нашего разговора с вами, тема нашей проповеди – это смысл значений, смысл свободы. 미국에 있는 어떤 대학교에서 연구를 했어요. Но говорят о том, что вот в американском университете провели такое испытание. 15살, 15년 된 침팬지에게 말을 가르쳤어요. Ну, оказывается, вот шимпанзе, которые исполнились 15 лет, стали учить разговаривать. 입으로 하는 말이 아니고 수화를 가르친 Вы 것입니다. знаете, они учили не словам, а учили вот языку жестов. 그래서 나, 너, 뭐 Ну, и вот таким 류법 뭐 이런 식이죠. Ну, вот жестами там показывались, это я, а это ты, а это вот любовь. 그런 단어를 150가지를 가르쳐 줬습니다. Ну, вот говорят о том, что такими вот жестами научили 150 жестов. 그래서 가르쳐 준 다음에 그 다음에 침팬지한테 이렇게 얘기했어요. Но вы знаете, после определенного такого обучения вот этого шимпанзе спросили шимпанзе. 네가 배운 그 단어를 합해서 말을 만들어 봐라. Ну вот шимпанзе предложили, сказали, вот из всех тех жестов, которым научили, ты попробуй сложить слово. 나한테 가장 하고 싶은 말을 좀 해봐라 И, 말이에요. пожалуйста, своими жестами ты, пожалуйста, вырази все, что самое желаемое ты хочешь сказать мне. 그랬더니 처음으로 하는 말인데 뭐냐면은 나를 놓아주시오. И тогда шимпанзе, это вот было первое вот это вот выражение вот этого шимпанзе, который сказал, отпусти меня на свободу. 그 얘기를 들으면서 짐승이 자유를 간절하게 원하는구나 이것을 깨닫고 깜짝 놀랐다는 거예요. Говорят о том, что люди были шокированы, были очень удивлены, когда узнали о том, что оказывается, даже животные тоже хотят иметь свободу. 여러분들 짐승들도 그러니까 사람은 오죽하겠어요. Но представьте, если животные хотят вот такой свободы, тем паче, насколько этой свободы желаем мы с вами, люди. 사람들은 이게 구속받는 걸 좋아하지 않습니다. Мы знаем, каждый человек, он не хочет, чтобы был гнет над ним, было какое-то иго, ярмо. 누구나 자유롭게 살기를 원하죠. Всякий человек, живущий в этом мире, он хочет жить свободно. 그리고 사실은 보통 사람은요 다 자유롭게 삽니다. И на самом-то деле большинство людей, живущих на этой земле, они живут свободно. 자기 마음대로 다 살아요. Это говорит о том, что каждый человек живет в этом мире так, как ему хочется, как ему заблагорассудится. 아무도 그 사람을 억압하지 못합니다. И посмотрите, ни один человек, никто в этом мире не может связать чем-то этого человека. 뭐든지 마음대로 할 수 있는데 그러나 마음대로 안 되는 거 이게 문제죠. Но вы знаете, конечно, каждый человек, он хочет делать то, что он хочет, но проблема в том, что не всегда у нас в жизни получается то, что мы хотим, желаем. 여러분들, 사람들은요 뭐든지 자기 뜻대로 하는데 자기 뜻대로 안 돼. 이게 문제라 이 말이에요. Но знаете, каждый человек, живущий в этом мире, он хочет то, что он хочет делать, да? Он делает то, что он хочет, но проблема наша в том, что не всегда получается так, как мы хотим. 바로 어떤 한계 속에 사람은 있는 거예요. Это говорит о том, что человек, он положен в какие-то рамки. 그것을 뛰어넘지 못해요. И поэтому человек, он не может выйти из этих рамок. 그러므로 나를 놓아주시오 하고 말할 수 있는 것은 동물뿐만이 아니라 사람도 그렇다니까. И поэтому даже не только животное может попросить, отпустите меня на свободу, но человек, он тоже может сказать так, что я тоже хочу быть свободным. 여러분들 사실은요 사람에게 있어서 그것이 가장 큰 문제인 거예요. На самом-то деле для человека, наверное, это самая большая проблема. 예수님이 이 땅에 왜 오셨을까? Ради чего пришел в этот мир наш Господь Иисус? 하나님의 아들이 이 땅에 오신 것은 세상에 매어서 종로로 타는 자들을 찾아서 구원하려고. Почему сам Господь Иисус Христос при жизни, Он провозгласил о том, что для того-то явился Сын Человеческий на эту землю, для того, чтобы найти, взыскать и спасти погибшие. 아멘. Аминь. 하나님이 이 땅에 오신 이유가 바로 그거다 이 Ну 말이에요. и посмотрите, вот одна единственная причина, почему Господь Иисус Христос пришел на эту землю. 그러니까 자유. Это свобода. 이
중요한 거예요. И свобода для нас очень важна. 나는 자유로운데 이런 사람은 지금 자유가 뭔지 몰라요. Вы знаете, тот человек, который уверенно говорит о том, что ведь я вроде я свободный, но он не знает истинного значения этого слова «свободы». 자, 예수님이 우리를 자유케 하기 위해서 오셨는데 어떻게 자유케 하느냐? Тогда скажите, ведь Господь Иисус Христос, Он пришел в этот мир только для того, чтобы дать нам свободу, то каким образом Он дал нам эту свободу? 진리를 알지니 진리가 너희를 И сам 자유케 Господь 하리라. Иисус Христос, Он провозгласил, познайте истину, истина сделает вас свободными. 자, 그래서 진리라는 것이 뭐죠? А что такое истина? 하나님의 말씀이 Это и 진리죠. Слово Божье. 근데 이 하나님의 말씀을 우리가 또 다른 것으로 표현합니다. И вот по-другому, как мы выражаем это Слово Божье. 바로 예수님이죠. Слово Божье – это не что иное, как наш сам Господь Иисус. 그래서 진리라고 하는 것은 하나님의 말씀이고 하나님의 말씀은 다시 말해서 예수님을 얘기한다. И поэтому еще раз повторяю, что истина – это Слово Божие – это есть Иисус. 그래서 요한복음 8장 36절에서 아들이 너희를 자유케 하면은 너희가 자유케 되리라. И поэтому Евангелие от Иоанна, глава 8:36 гласит: «Итак, если Сын освободит вас, то вы истинно свободны будете». Аминь. 진리가 너희를 자유케 한다 그러는데 아들이 자유케 한답니다. Ну, посмотрите, сказано, познайте истину, истина сделает вас свободными, но здесь сказано четко и ясно, что Сын освободит вас. 갈라디아 5장 1절에서 Посмотрите послание Галатам 5 стих 1. «Итак, стойте в свободе, которую даровал нам Христос, и не подвергайтесь опять игу рабства». Аминь. 그러니까 예수님이 우리를 자유케 하시는 분인 거예요. И сам Господь Иисус Христос, Он только делает нас свободными. 그리고 하시는 말씀은 뭐냐면 이미 너희를 자유케 했으니까 너희가 자유를 누려라 이러고 말씀하시는 И вот 거예요. посмотрите, ведь Господь Иисус говорит о том, что я пришел, я уже дал вам эту свободу, поэтому вы пользуетесь этой свободой, чувствуйте себя по-настоящему свободными. 여러분들 그러므로 여러분들이 정말로 예수님을 만났다면은 Дорогие мои, и поэтому, если каждый из нас действительно по-настоящему пережил встречу с Господом Иисусом Христом, 나는 지금 자유로운 사람이냐 이것을 여러분들이 알아야 и 됩니다. тогда каждый из нас, он должен понять, я свободный человек или нет. 여러분들이 자유로운 사람인지 아닌지 무엇을 보고 알 수 있을까? Скажите, пожалуйста, как мы можем определить, что каждый из нас свободен? 지식으로 알 수 있는 게 아닙니다. Незнание дает нам эту свободу. 자기의 어떤 감정으로 느낌으로 알 수 있는 게 Не 아니에요. чувства наши, не эмоции какие-то, переживания делают нас свободными. Нет. 내가 지금 어떻게 살고 있느냐 사는 것을 보고 알 수 있는 Вы 거예요. знаете, наш стиль жизни, образ жизни, он показывает, насколько я свободен, живущий в этом мире. 아멘. 예. 내가 어떻게 사느냐 이걸 보면은 내가 좀 자유롭게 사는지 아닌지를 알 수 있다고. Стиль моей жизни, образ моей жизни показывает, свободный я человек или нет. 그러면은 크리스찬들 하나님을 믿는 사람이 누리는 자유는 어떻게 사는 것이 그러냐 이 말이에요. Тогда скажите, пожалуйста, ведь мы с вами называемся христианами, людьми, которые веруют в Господа Бога. Тогда какими свободными людьми мы должны быть и как мы должны показывать эту свободу? 여러분들 항상 얘기하지만은 설교는 세미나가 아닙니다. Дорогие мои, я всегда говорю и вновь повторяю, что проповедь – это не семинар. 지금 하나님께서 여기 앉아 있는 한 사람 한 사람들의 상태를 보시고 꼭 필요한 말씀을 지금 주고 계시는 거예요. Почему? Потому что наш Господь Бог, который присутствует здесь, на этом месте, Он видит сердце каждого из нас, Он видит состояние нашей души, и поэтому, соответственно, состоянию нашей души Он проговаривает в наше сердце через Слово Свое. 지금 우리들에게 필요한 것이 물질이 아니에요. И посмотрите, всем нам, которые находятся здесь, не нужны деньги, богатство. 건강이 중요하지만 건강이 아니라고. Да, конечно, в нашей жизни здоровье важно, но это не здоровье сейчас. 사랑도 중요해요. 사랑이 아니에요. Любовь нам нужна, это важна, но не любовь сейчас. 제일 중요한 거. 너네가 지금 크리스찬인데 자유로움이냐 이 Но 말이에요. самое важное, сейчас Господь Бог, Он спрашивает каждого из нас, вот ты христианин, ты свободен? 너의 물질과 건강을 위해서 내가 이 땅에 온 게 아니다 이 말이에요. Господь Бог, Он говорит, я пришел на эту землю не ради того, чтобы ты был богат, не ради того, чтобы ты был здоров. 너희를 자유롭게 하기 위해서 하늘 영광 버리고 이 땅에 왔다는 거지. Господь Иисус, Он говорит, что только для того, чтобы вы были свободными, я оставил славу небесную, говорит, и пришел на эту землю. 그리고 이미 줬기 때문에 그래서 누리고 있어야 돼. И так как я, придя на эту землю, я дал вам эту свободу, вы должны быть свободными. 그러므로 오늘 듣는 말씀을 여러분들이 마음 판에 새겨야 됩니다. И поэтому вот то Слово Божие, которое сегодня провозглашается с этой кафедры, мы должны обязательно принять в своем сердце. 어떻게 사는 것이 자유로운 사람의 삶이냐? Тогда скажите, пожалуйста,
как нужно жить, чтобы считать себя свободным. 오늘 다윗을 보면서 말씀을 나누려고 해요. И я очень хочу обратить ваше внимание на жизнь Давида, на образ жизни Давида и поделиться своим мнением. 자, 시편 23편. Псалом 22. 이것은 다윗의 신앙의 체험의 고백인 거예요. И посмотрите, ведь Псалом 22 – это исповедание веры Давида. 하나님을 향한 자기 믿음의 고백이 시편 И вот 23편이라고. в этом псалме Давид, он признается в вере Господу Богу. 그리고 이러한 고백은 자유를 체험한 사람이 아니면 할 수 없어요. И более того, вот такое исповедание веры не может исходить из сердца человека, который никогда не чувствует себя свободным. 자, 어쨌든 지금 다윗은 자유롭다는 것이고, Но в любом случае Давид, он провозглашает, что он свободный человек. 그래서 행복하다는 И 것이고. поэтому он говорит, я благословенный человек, я счастливый человек. 그러면은 궁금한 것이 있어요. 다윗이 이 고백을 할 적에 푸른 초장에서 했겠느냐, 사망 골짜기에서 했겠느냐. Но знаете, что любопытно? Вот мы задаемся вопросом, скажите, вот когда Давид писал этот псалом, он писал тогда, когда он находился на злачных пажитях, или он, когда покоился в водах тихих? 만약에 좋은 것을 주시는 하나님을 찬양하는 것이라면은 사망 골짜기 얘기는 나오지 않았을 거예요. Вы знаете, если бы он действительно вот в таких вот благом настроении прославлял Господа Бога, то он бы, наверное, не писал в этом псалме, что он пребывал в долине смертной тени. 실제로 이 시에서 푸른 초장 쉴만한 물가 얘기가 나오고, 그 다음에는 사망 골짜기, 지팡이와 막대기, 원수의 목전, 이런 것들이 더 많이 나오고 있어요. И посмотрите, вначале вроде он провозглашает, вот, он славит Господа Бога, он говорит о том, что он покоит меня на злачных пажитях, водит меня к водам тихим, а потом он начинает перечислять о том, что он пребывал в долине смерти, был посох и жезл, он еще говорит о том, что вот в стане противников, врагов своих он был. 잘 아시는 것처럼 시편의 대부분은 다윗이 썼습니다. Мы все прекрасно знаем о том, что большинство псалмов написано Давидом. 다윗이 막 하나님을 찬양하는 거예요. И вот что такое псалом? Это песнь, это хвала Господу. 근데 그 찬양할 적에 다윗의 형편이 어땠느냐? И когда он славит Господа Бога, когда он воспевает Господа Бога, каково было состояние души Давида? 고통 속에서 하나님을 찬양합니다. Когда он славит Господа Бога, как правило, он всегда пребывал в мучениях и страданиях. 시편 3편에 보면은 압살롬한테 쫓겨나서 지은 시, 쫓겨서 도망 다닐 때 지은 시. Если мы посмотрим Псалом 3, там написано, что Псалом Давида, когда он бежал от Авессалома, сына своего. 34장에 보면은 아비멜렉한테 앞에서 미친 척하면서 쫓겨나서 지은 시. И далее Псалом 33, он говорит, Псалом Давида, когда он притворялся безумным пред Авимелехом и убегал. 여러분들, 다윗이 찬양하고 우리는 다윗이 찬양하는 내용을 부러워합니다. Посмотрите, ведь Давид, он прославлял Господа Бога в псалмах своих, и мы завидуем этому Давиду. 그런데 우리가 부러워하는 것은 다윗이 고난을 통해서 그 고난을 이기고 맺혀진 열매, 이것을 부러워하고 있다고. Но мы же завидуем чему в жизни Давида? Мы завидуем тому, что он преодолел все свои эти кризисы жизни, преодолел все свои трудности, лишения и приносил плод Господу. 다윗의 열매는 고난을 통해서 맺히는 거예요. И все плоды в жизни Давида он приносил благодаря тому, что он преодолевал все 고난 эти 속에서 испытания, искушения, 주저앉고 포기한 것이 아니고, Это не говорит о том, что когда он пребывал в трудностях и мучениях, он падал духом. 고난 속에서 오히려 자유로. Наоборот, он, испытывая эти муки и страдания, он был свободен. 여러분들, 고난 속에서 자유로운 사람, 이 사람이 정말로 자유로운 사람이에요. И свободный человек, тот человек, который пребывает в муках и страданиях, и при этом чувствует себя свободным, он действительно истинно свободный человек. 뭐든지 진실된 것은 어려움 속에서 이렇게 나타나는 거예요. Мы знаем о том, что всегда вот сущность человека, честен или он праведен, всегда вот проявляется, когда человек оказывается в трудных условиях. 다니엘이 사자굴에 들어갑니다. Мы знаем, что пророк Даниил был брошен в львиный ров. 지금 믿음 때문에 들어가는 거예요. Он попал туда из-за своей веры в Бога. 믿음이 약한 사람은 사자굴에 못 들어가요. Знаете, человек со слабой верой, он не может попасть в этот львиный ров. 어려울 적에 그 믿음이 드러나는 거예요. И когда особенно трудно тебе в этой жизни, ты проявляешь истинную веру в Бога. 초대교회 때 교인들이
예배에 박해를 받아서 다 이렇게 광야로 나갑니다. Мы все прекрасно знаем о том, что христиане первой церкви, на них пошли сильные гонения, и поэтому они вынуждены были бежать. 산으로 가고 막 굴을 파고 굴 속으로 Они 들어갑니다. убегали в горы, они уходили в пещеры, они уходили в катакомбы. 이 사람들이 왜 고랏을 떠났어요? Тогда скажите, почему? Почему они бежали из этого города? 예배를 드리려고. Только для того, чтобы там свободно прославлять Господа Бога, поклоняться Ему. 왜 그 깜깜한 굴 속에 들어갑니까? Но почему? Почему они забегали в эту темную пещеру? 예배 드리려고. Для того, чтобы там поклоняться Богу. 시간이 남아서 드리는 게 예배가 아닙니다. Но вы знаете, вот время богослужения – это не то время, когда мы из нечего делать, когда у нас вот просто вот некуда себя деть, и поэтому поклоняемся Богу. Нет. 정말로 참다운 예배, 신령과 진정으로 드리는 예배는 그렇게 힘든 속에서도 찾아서 드리는 게 Если 예배예요. мы по-настоящему поклоняемся Господу Богу, если мы поклоняемся Господу Богу в духе истине, то даже в трудных условиях мы находим время прославлять Господа Бога. 하박국 선지자는 무화과 나무 잎이 마르고 외양간에 송아지도 없고 아무것도 없어요. Ну, посмотрите, ведь пророк Аввакум, он признается, да, он говорит о том, что даже смоковница не даст плода, и говорит, овцы ничего не приносят, плода никакого не дают. 그런데 오직 하나님으로 인해서 감사한다는 거예요. Но он говорит о том, что я, говорит, славлю Господа Бога, благодаря тому, что Он есть у меня в моей жизни. 여러분들 하나님이 나에게 하나님이 계시기 때문에 감사한 것입니다. Да, дорогие мои, я должен быть благодарен всему в этой жизни только по одной причине, что у меня есть Господь. 하나님께서 나에게 물질을 축복하시고 건강을 주시고 형통케 해서 감사한 게 아닙니다. Я благодарен Господу Богу не из-за того, что Он дает мне успех, дает мне крепкое здоровье или дает Он материальное богатство. Нет. 아무것도 없어도 감사한 거. 이게 진짜 감사야. Даже если у меня ничего этого нет, но при этом я действительно благодарю Господа Бога, значит, это есть истинное благодарение Богу. 그러므로 우리가 정말로 하나님을 믿는 사람이라면 범사에 감사할 수 있는 거예요. И поэтому, если вы действительно по-настоящему веруем в Господа Бога, то мы должны за все абсолютно уметь благодарить Господа Бога. 좋은 일이 있으면 축복해 주셔서 감사한 것이고 Я благодарю Тебя за то, что, Господь Бог, Ты благословил меня таким благим делом. 혹시 문제를 만났으면 이 문제를 통해서 내가 더욱더 강건해지고 하나님의 역사와 기적을 체험할 수 있도록 그래서 하나님께 믿음으로 더 나아갈 수 있도록 하기 위한 것이기 때문에 더 감사한 거예요. Если в моей жизни случаются какие-то проблемы, я наталкиваюсь на какие-то проблемы, то я должен больше и больше благодарить Господа Бога за то, что Господь Небесный Отец через все эти проблемы дает мне какое-то сознание, дает мне силы для того, чтобы преодолев все эти вот испытания, я мог все дальше и дальше приблизиться к Господу Богу. 이게 진짜 감사. Вот это и есть настоящее благодарение. 어려울 때 나타나는 것입니다. И посмотрите, вот это происходит в нашей душе, когда нам особенно трудно. 참 사랑도 내가 힘들 적에 끝까지 남아주는 그 사람이 정말로 나를 사랑하는 거예요. Мы знаем о том, что и любовь познается тоже же в беде. Как бы ни было трудно, и если рядом со мной в такие трудные минуты находится человек, который не оставляет меня в таких трудностях, это и есть человек, который по-настоящему любит меня. 다윗은 문제를 만났을 적에 이렇게 고백했어요. Вы помните, когда Давид столкнулся с проблемой, он исповедуется Богу так. 내가 여호와께 피하였거늘 왜 남들은 날 보고 산으로 도망가라고 하는고. Он говорит о том, что я же пребываю в Господе, почему люди мне говорят о том, что убегаю в горы. 오직 주님만이 나의 힘이시오 반석이시오 산성이시라. И Господь Бог говорит, Он говорит о том, Господь только сила моя, это спасение мое, убежище мое. 주님이 계신데 내가 누구를 무서워하며 누구를 두려워하겠는가. Если со мной Господь Бог, то кого мне нужно бояться? Чего же мне нужно страшиться? 천만인이 나를 둘러치고 나를 죽이려고 한다고 할지라도 나는 잠을 자겠다는 거예요. И Он говорит о том, что не поколеблется душа моя, говорит, даже если, говорит, меня будут окружать сон врагов, Он говорит, я не поколеблюсь. 이 사람이 참된 자유를 누리는 사람인 거죠. Это вот именно тот человек, который по-настоящему свободен. 문제 앞에서 눌림받지 않아요. Это говорит о том, что никакие проблемы, они не могут накрыть его. 죽음 앞에서 죽음을 두려워하지 Он не 않습니다. боится смерти. 참된 자유라고. Это вот человек по-настоящему свободный. 지금 이 자리에 앉아 계신 우리 모든 여러분들이 누려야 되는 자유가 무엇이냐? 바로 다윗과 같은 자유예요. И поэтому, посмотрите, мы все те люди, которые находимся сегодня здесь, мы должны быть такими же свободными, как Давид. 여러분들도 다윗처럼 내가 사망의 음침한 골짜기에서도 막 두려워하지 않는다고 고백할 수 있어야 돼요. И поэтому вы все, подобно Давиду, должны вот так вот точно, как Давид, исповедоваться. Даже если я пойду долиной смерти и тени, не убоюсь зла, потому что Господь Бог, Он со мной, Его посох.
그렇다면 жезл успокаивает 다윗이 меня. 누렸던 자유는 구체적으로 어떤 자유였었느냐? Тогда скажите, пожалуйста, какую свободу приобрел в своем сердце Давид? 자, 여러분들 이제부터 여러분들이 이렇게 해야 되는 거예요. Дорогие мои, вот с этой минуты прислушайтесь внимательно и поступайте так. 다윗은 다윗, 나는 나 이러지 마시고 И поэтому не говорите, Давид есть Давид, я это я. 다윗이 아니고 다윗을 하나님이 축복하시는 이유가 다윗처럼 했기 때문에 축복받는 Вы 거예요. знаете почему? Почему благословил Господь Бог Давида? Потому что Давид, он действительно был достоин этого благословения, и Бог благословил его. 우리도 다윗처럼 해야 하나님이 다윗과 같은 И 축복을 мы, 하시는 должны, 거예요. и мы точно так же должны поступать, как Давид, для того, чтобы иметь такое же благословение. 자, 다윗이 어떻게 자유를 누렸는가? Тогда каким образом Давид, он мог стать таким свободным? 첫째로 Первое. 욕망에서 자유를 누립니다. Прежде всего, он был свободен от всякой алчности, от всякой жадности. 뭐 하고 싶은 거 많을 거 아니에요. И, наверное, честолюбие. Наверное, Давид, он, как человек, он тоже, наверное, хотел совершить многого в своей 갖고 жизни. 싶은 것도 많을 거 아니야. И, наверное, он тоже многое хотел иметь в своей жизни. 우리 다들 그렇게 살지 않아요? И мы, практически каждый человек, живущий в этом мире, желает этого. 욕심. Жадность. 다윗은 거기서 за유함을 얻는 사람. Но посмотрите, Давид, он просто он совладал с этим. Он был свободен от этой алчности. 여호와는 나의 목자시라 이러고 고백했죠. И он исповедуется, он говорит: Господь, пастырь мой. 하나님이 나의 목자라 하면 나는 하나님의 양이다 이런 뜻이죠. Посмотрите, когда он говорит о том, что Господь пастырь мой, это значит, что я овца его. 잘 알겠지만은요. Наверное, вы все прекрасно знаете об этом, но... 이 동물 중에서 양은 정말로 문제가 많은 동물이라고 합니다. Ну вот говорите, из всех животных, которые существуют в этом мире, овцы, бараны, говорят, окажутся самые такие вот слабые, немощные существа. 첫째로 자기를 해치려고 하는 동물 앞에서 자기를 보호하는 수단이 없어요. Почему? Потому что вот эти овцы, вот эти бараны, они не имеют никаких, у них нет никаких средств для того, чтобы оградить себя от опасности от других хищников, которые хотят напасть на них. 날카롭지도 않고 발톱이 날카롭지도 않고 Почему? Потому что у них нет острых когтей, 이빨도 강한 게 아닙니다. у них нет таких сильных зубов. 뭐 잘 달리는 것도 И 아니고 более того, они не могут бежать быстро. 눈치가 빠르지도 않아요. И они, вы знаете, они непроницательны. 누가 와서 잡으면 그냥 잡혀. И поэтому, если кто-то придет, схватит его, то, конечно, он будет схвачен. 예. 다른 동물들 빨리 뛰든지 뭐든지 뭐가 있다 이 말이야. Каждое животное по-своему. Есть животные, которые убегают быстро или прыгают 양은 그런 게 высоко. 없어. А 그런 게 у 없대. овцы нет такого. 그 양 털을 깎는 거를 이렇게 인터넷에서 봤더니 Ну вот в интернете я наблюдал, как вот стригут овец. 그냥 끌고 나옵니다. Но я видел, что просто тащат за собой эту овцу, 뒤집어. а потом опрокидывают ее. 이 사람은 이거면 탁 다리 걸면 넘어지지만은 네 발 달린 짐승은 넘어지질 Но 않아요. посмотрите, у человека 2 ноги, поэтому толкнешь его, он падает, может упасть быстро. А вот овцы, бараны, у них же 4 ноги, ты не сможешь его быстро опрокинуть. 근데도 탁 하면 넘어지는. Но посмотрите, очень странно, опрокидываешь, он тут же падает. 그것도 여자가. Тем более это вот женщина. 여자가 하는데도 막 넘어져요. Ну и даже вот все равно падают. 머리를 딱 끼고 막 하는데도 가만히 있습니다. И поэтому, когда начинают стричь вот этих вот овец, то они лежат спокойно. 우리 주인이 내 털을 깎아주시는구나 그렇게 생각하겠어? Ну неужели вот эта овца при этом думает о том, что мой Господь сейчас стрижет меня? 그게 아니에요. 그냥 Это 하면 не 그냥 당하는 거. 그런 거 하면은 깨끗해 보이지만 사실은 굉장히 지저분하대요. И во-вторых, внешне вроде кажутся они такими чистыми, но на самом-то деле они грязные. 왜냐면 털이 계속 자라거든. Почему? Потому что постоянно растет у них вот эта вот шерсть. 계속 자라는데 고양이 같으면 자기가 계속 깨끗하게 하는데 Ну вот если бы овца была кошкой, да, наверное, кошка, она постоянно умывает себя и поэтому очищает себя. 양은 그렇게 안 해요. А овца не делает этого. 그리고 털이 기니까 지저분한 게 계속 И 묻습니다. более того, так как вот эта шерсть, она растет, и поэтому вся грязь налипает на эту шерсть. 그러니까 병에 걸리기도 하고. И поэтому овца начинает заболевать. 근데다 색깔이 하얀 색깔이야 원래. Ну и более, на самом-то деле, овца, она по натуре, она белого цвета. 그러니까 뭐 하나 묻기만 해도 금방 지저분해지는 동물. И поэтому, ну, белый цвет есть белый цвет. Какая-то черная точка попадет, сразу видна она. 약시, 난시, 생맹.
Ну почему? Потому что, посмотрите, и более того, очень слабое зрение у этих овец, у них астигматизм, у них, как называется это, дальтоники, они не видят ничего. 100m만 돼도 안 보인답니다. Но знаете, говорят о том, что за 5 метров дальше они не видят перед собой ничего. 그래서 눈보다는 소리를 듣는 거예요. И поэтому, конечно, глазами они ничего не видят, но они слышат ушами своими. 그러니까 주님께서 이렇게 말씀하셨죠. И поэтому ведь Господь Бог говорит, 양이 나의 음성을 듣는다. Он говорит, овцы мои слушают голос мой. 어쨌든 문제가 상당히 많은 짐승이 양이에요. Но в любом случае я хочу отметить о том, что самое проблемное животное – это овцы. 우리가 양이라는 거 아니야. И Господь Бог, Он, повествуя о нас в Библии, говорит о том, что сравнивает нас как овец. 근데 양이 이렇게 문제가 많지만은 그리고 자기가 해결하지 못하지만은 한 가지만 있으면 아무 문제가 없답니다. Ну вот посмотрите, пожалуйста, несмотря на то, что вот овца, она такое вот слабое вроде бы животное, и потом у нее много-много проблем, да, но овца, она не может решить сама эту проблему, но достаточно только одного для того, чтобы решить проблему. 목자만 있으면 문제가 없는 거예요. Достаточно только, чтобы у этих овец был пастырь. 사나운 짐승 목자가 쫓아주고 사나운 짐승이 있어도 목자가 쫓아주고 И поэтому, если, допустим, набегают какие-то хищные животные, пастырь, он отгоняет их. 털 깎아주고 먹일 거 먹여주고 И вот эти вот пастухи, они стригут овец, они кормят этих овец. 푸른 초장으로 인도해주고 Они водят их, они покоят их, ведут их к злачным пажитям. 목자만 있으면 문제는 많은데 문제가 안 되는 거예요. Несмотря на то, что в жизни овцы много проблем, но если у них есть пастырь, то это не проблема для них. 그러므로 양에게 있어서 목자가 있는 것과 없는 것은 엄청난 차이가 나는 И 것입니다. поэтому для овцы очень-очень много значит, есть у тебя пастырь или нет такого пастыря. 자, 시편 23편 Псалом 22. 모든 사람들이 최고다 이렇게 칭송하는 시인데 Это вот псалом, который признан всеми людьми, и люди все признают, что этот псалом – это самый-самый лучший псалом. 왜 최고냐 하면은요. Но почему это самый лучший псалом? 더 아름답고 뭐 이런 시들도 있어요. Да, конечно, помимо этого псалма есть более прекрасные стихи, более прекрасные псалмы. 그러나 이 시는 보면 볼수록 볼 때마다 깊은 평안이 느껴지는 거예요. Но каждый раз, когда ты начинаешь читать этот псалом, вчитываться каждое слово этого псалма, ты чувствуешь мир и покой в сердце. 참된 안식이 막 올라오는 것입니다. И вы знаете, вы чувствуете, как из глубины души мир наполняет вас. 귀로 듣고 머리로 아는 것이 아니고 Это не значит о том, что ты ушами слышишь или, допустим, умом своим понимаешь это. Нет. 깊은 곳에서 감동이 올라오는 거예요. Просто из глубины сердца вот ты переживаешь все это. 그래서 최고의 시다 이렇게 И только 얘기하는데 поэтому люди говорят о том, что это самые лучшие стихи. 이 시에서 우리가 눈여겨서 봐야 될 것이 있습니다. И вы знаете, есть действительно то, на что мы должны обратить внимание в этом псалме. 자, 1절에 보면은요. 여호와가 나의 목자셔. Первый стих говорит: «Господь пастырь мой, 내가 부족함이 없는 이유가 무엇이냐? 여호와 때문에 그렇다 이 말이에요. и я ни в чем не буду нуждаться». По какой причине? Потому что у меня есть Господь, пастырь мой. 2절에서 Второй стих. 그분이 나를 푸른 초장에 인도하시고 Он покоит меня на злачных пажитях, 그분이 나를 쉴만한 물가로 и 인도하시고 Он ведет меня к водам тихим. 3절에서 그분이 나의 영혼을 소생시키시고 И третий стих: «Подкрепляет душу мою». 그분이 나를 의의 길로 인도하셔. Он направляет меня на среди правды ради имени своего. 전부 그분이 하십니다. И здесь мы видим, что все в нашей жизни делает Господь Бог. 아멘. Аминь. 그런데 이것을 그렇게 얘기하면 뭐 나는 아무것도 안 하네. Но знаете, если мы говорим так, то есть люди, которые говорят: получается, что я ничего не делаю. 이게 무슨 자유냐 말이야. Ну какая тогда свобода, если все в моей жизни делает Он? 내 인생인데 좋은 것이든지 싫은 것인지 내가 해야지. Ведь жизнь принадлежит мне, и поэтому плохо это или хорошо, ведь я должен сам это делать. 여러분들 지금 우리 주님께서 해주신 것들은요. 내가 꼭 해야 되는 것인데 내가 전혀 할 수 없는 거 그걸 해주시는 Вы знаете, 거라고. наш Господь Бог в моей жизни делает абсолютно то, что я никогда в жизни не смог бы сделать, несмотря на то, что я должен делать это. 푸른 초장을 내 마음대로 갈 수 있어요? Ну скажите, пожалуйста, я могу вот так вот свободно быть на злачных этих пажитях? 내 영혼을 내가 소생시킵니까? Скажите, я могу подкреплять душу свою? 내가 나를 스스로 의의 길로 막 갑니까? Скажите, пожалуйста, я могу повести себя на среди правды? 원수의 목전에서 내가 일어설 수 있어요? Скажите, я могу действительно подняться вот среди врагов своих?
내가 해야 되는 것들인데 못하니까 그분이 해주시는 거예요. Посмотрите, вроде, да, я человек, я должен делать это, но я не могу этого делать, я бессилен это сделать, и поэтому Бог, Он делает это за меня. 그래서 Поэтому- 우리들한테는 주님이 꼭 필요하다. И поэтому нам обязательно нужен Господь. 그런데 사람들은 주님 안에 있는 것을 구속받는다 이렇게 Но 생각하고 почему-то люди считают так, что если пребывать в Боге, это значит, ты будешь под игом Его. 주님에게서 벗어나는 것을 이걸 이루고 얘기합니다. И люди говорят, жить без Бога – это свобода. 여러분들 일반적으로 이렇게 구속받는 것이 있다면 벗어나야 되겠죠? Да, конечно, если действительно в моей жизни есть какое-то бремя, есть какое-то иго, которое давит на меня, то я должен освободиться от этого. 그러나 어떤 것은 벗어나면 안 돼. 오히려 그냥 막 얽매여야 행복한 게 있는 거예요. Но вы знаете, в нашей жизни часто бывают такие моменты, от которых мы не должны, от такой иго, от которого мы не должны освобождаться. Почему? Потому что по-другому у нас в жизни не может быть. 특히 하나님은 우리를 사랑하시고 Особенно Бог любит нас. 우리는 그 하나님의 사랑이 꼭 필요한 И нам 사람들입니다. нужна. Мы люди, которые нуждаемся обязательно в любви Божьей. 자, 여기서 사랑이라고 하는 것은 말로 하는 게 아니죠. Но посмотрите, это не только на словах любовь. 사랑이 뭐냐? Что такое любовь? 내 가장 귀한 것을 주고도 아낌이 없는 거 이게 사랑이거든. Посмотрите, наша любовь, истинная любовь заключается в том, что если у тебя в твоей жизни есть человек, которого ты сильно любишь, и ты не жалеешь ради этого человека ничего, сколько бы ни дал, не жалко. 그러므로 사랑이라고 하는 것은 사랑해 말만 주는 게 아닙니다. И поэтому, когда я говорю «я люблю», это не только на словах. 내 인생도 주고 내 생명도 주고 내 물질도 주고 다 주는 거 이게 Знаете, 사랑이야. истинная любовь заключается в том, когда я готов абсолютно ради этого человека отдать все, всю свою жизнь, свое время, свои богатства. 우리한테 здоровье. 이런 사랑이 필요하지 않냐 이 말이에요. И вот нам нужна же ведь такая любовь. 근데 사랑이라고 하는 것은 자유로워서 사랑이 되는 게 아닙니다. Но вот любовь, настоящую любовь ты испытываешь не тогда, когда ты свободен. Нет. 사랑은 벗어나는 게 아니에요. Мы не должны убегать от этой любви. 오히려 막 나оборот. 얽매여 있어야 돼. Наоборот, мы должны, вот эта любовь, она должна связывать по рукам и ногам. 둘이 결혼했습니다. Два человека встретились, поженились. 내가 당신을 사랑한단 말이야. Я люблю тебя, 그 나는 당신을 존중해. я уважаю тебя. 그러므로 이제 또 당신 하고 싶은 대로 해라 말이지. И поэтому ты теперь делай то, что ты хочешь делать. 우리 서로 간섭하지 말자. Давай мы не будем вмешиваться друг в друга. 자유롭게 Жить друг 살자. друга. 자유롭게. Давай будем жить свободными. 이게 사랑이야? Скажите, пожалуйста, в этом заключается любовь? 이건 사랑이 아닌 Это 거예요. не любовь. 친구들도 마찬가지야. Но это относится и к дружбе между людьми. 네가 무슨 일을 해도 네 자유야. 내가 간섭하지 않겠어. Но что бы ты ни делал, ты свободен, поэтому я не буду вмешиваться в твои дела. 이런 건 친구가 아닙니다. Это не поведение, не поступок друга. 무관심이야. 사랑이 아니에요. Это не любовь, это просто пренебрежение, это игнор. 서로에 매여 있을 때 행복하다. Только тогда, когда вы связаны чем-то, узами дружбы, вот вы тогда только счастливы. 어떤 분은 이렇게 얘기해요. 나는 자녀들한테 나는 우리 애들 간섭 안 합니다. Знаете, есть человек, который говорит о том, что я не вмешиваюсь в жизнь своих детей. 마음껏 커라 이 말이지. Ну, это говорит о том, что я даю им свободу, чтобы они росли так, как они хотели. 그리고 자기가 쿨한 줄 알아. Он говорит, и он думает о том, что, о, какой он хороший, крутой. 자기가 무슨 뭐 현대적인 사람인 줄 알아요. Он считает себя таким современным человеком. 아이가 지금 선과 악, 좋은 것과 나쁜 것을 구별할 줄 모르는데 그 아이한테 모든 걸 맡기냐 Ведь 말이야. посмотрите, ведь маленький ребенок, который растет в этой жизни, он не может различать, что плохо, что хорошо для него. Но как же ты не будешь учить этого человека? 판단 능력이 없는데 걔한테 맡기냐 말이야. У этого маленького ребенка нет силы, нет возможности правильно оценивать ситуацию. Почему ты доверяешь ему это все? 뭐 교회 오는 것도 애가 이제 뭐 생각이 있겠죠. Ну вот мы начинаем думать о том, что ну пускай вот придет время, когда он сам по своему соображению придет в церковь. 안 믿고 지옥 가면 어떡하려고? Ну скажите, пожалуйста, вдруг, вот если вдруг случится в его жизни что-то, и он без веры умрет, то он что будет, если он попадет в ад? 내 자식한테 모든 것을 맡긴다. 이거는 뭐냐면요. 부모가 책임을 회피하는 거예요. Вы знаете, когда я говорю о том, что я всецело полностью доверяю своему ребенку, это говорит о том, что ты просто отказываешься, ты не несешь ответственность за этого человека. 옳은 길로 가지 않으면은 두드러 패야 돼. Если ты видишь, что твой ребенок идет неправедным путем, ты должен наказать его розгами. 그래서 몇 대 맞고 그다음부터 옳은 길로 가게끔 만들어줘야지. Вы должны постоянно наказывать его розгами для того, чтобы он встал на правильный путь.
아이가 잘못한 거 부모 책임인 거예요. Вы знаете, если какой-то ребенок какой-то семьи, он поступает неправильно, всецело полностью ответственность за этого ребенка лежит на его родителях. 튼튼하게만 자라다오 부모로서 책임 회피하는 것입니다. Но посмотрите, может быть, по плоти он растет крепким, здоровым, но он не несет ответственности ни за что. 우리는 주님의 사랑이 필요한 사람들. Да, мы люди, которые нуждаемся в любви Божьей. 그러므로 우리는 주님의 간섭을 받아야 되는 거예요. И поэтому мы должны создать все условия, чтобы Бог вмешивался в нашу жизнь. 그리고 그 간섭을 받을 적에 자유함을 얻을 수 있어요. И только тогда, когда я чувствую, как Бог вмешивается в мою жизнь, действует в моей жизни, я чувствую себя свободным. 왜냐하면은 Потому что, 그분이 나를 간섭하기 때문에 나의 부족함이 채워지는 것입니다. знаете почему? Потому что Он действует в моей жизни, Он вмешивается в мою жизнь, поэтому восполняются мои нужды. 그분이 나를 간섭하시기 때문에 내가 두려움에서 해방되는 거예요. Так как Он вмешивается в мою жизнь, поэтому я получаю свободу от всякого страха. 그게 필요하다고 우리한테. Вот это нам нужно. 주님이 말씀했죠. 나는 양의 문이라. Посмотрите, ведь сам Господь Иисус, Он говорит о том, что я дверь овцам. 벌판에 울타리가 있습니다. Ну да вы посмотрите, вот таком вот на открытом месте есть вот такое поле. 양들이 낮에 막 이렇게 풀을 뜯다가 저녁 때 되면 울타리 안으로 들어가요. Ну вот есть такой загон, да, и вот овцы, которые днем бегают по равнинам, пасутся там, потом рвут траву, а вечером они собираются, они заходят в этот загон. 왜냐하면은 저녁 때가 되면은 사나운 짐승들이 노린단 말이지. Почему? Потому что с наступлением сумерек, с наступлением ночи начинают вот приближаться к ним хищники. 양의 звери. 문을 통해서 들어가는 것입니다. И вот эти вот овцы, они входят в этот загон через дверь. 그때 양의 문 안에 있는 양하고 그 바깥에 있는 양은 완전히 다릅니다. И поэтому все будет зависеть от того, все в жизни овцы будет по-другому. У той овцы, которая находится в загоне, и у той овцы, которая находится вне этого загона. 양의 문 밖에 있는 양은 늑대가 나타나면 잡아먹혀요. Ну и посмотрите, та овца, которая не смогла войти в дверь этого загона, она может оказаться в пасти волка. 양의 문 안에 있는 양은 자유롭습니다. Но та овца, которая вошла в загон через эту дверь, она свободна. 늑대가 나타나면은 Почему? Потому что как только появляется волк, 아 늑대 봐라. ну вот посмотри, вот волк стоит. 도망 안 가. Он не убегает. 자유로워. 왜? 양의 문 안에 들어왔기 Почему? 때문에. Но он не чувствует этого страха. Почему? Потому что находится внутри этого загона. 양의 문이라고 하는 것은 나를 가두어 놓는 문이 아닌 И 것입니다. поэтому дверь овцам — это не та дверь, которая запирает меня. 양의 문은 나를 보호해 주는 문이죠. Наоборот, вот эта дверь овцам, она оберегает, охраняет меня от всякой опасности. 주님의 간섭을 받아야 된단 И 말이에요. поэтому мы должны обязательно создать условия, чтобы Бог вмешивался в мою жизнь. 그래야 부족함이 채워지고 И только тогда мои недостатки будут восполнены, 문제가 해결되고 будут решены проблемы мои, 두려움에서 и я 해방됩니다. буду свободен от всякого страха. 이것을 다윗은 잘 아르는 거예요. И вот для Давида вот это была свобода. 그러니까 자신의 욕심을 И 눌러버립니다. только по этой причине он всегда подавлял в себе эту жадность, эту похоть. 내가 해봐야 소용없어. Вы знаете, что бы я ни делал, это бесполезно. 나에게는 목자가 계셔. Почему? Потому что у меня есть пастырь. 그러니까 욕심 부리지 않습니다. И поэтому он не начинает жадничать. 그분이 인도하는 대로 간다고. И он ведет так, как ведет его Господь. 이렇게 해라 그럼 그걸로 가는 것이고 Если Господь Бог велит делать так, он делает так. 자유함을 누리는 거예요. Он свободен во всем этом. 다윗은 욕심에서 자유한 사람이었어요. Давид — это человек, который действительно был свободен от всякой 두 번째 алчности. 두려움에서 자유함을 얻어요. Во-вторых, он был свободен от страха. 우리가 살다 보면은요. 정말로 두려워하는 것들이 있는데 정말로 두려워해야 되는 것은 두려움을 주는 문제가 아니고 두려워하는 마음이더라고. Вы знаете, вот в нашей жизни часто бывают такие моменты, когда ты действительно по-настоящему чувствуешь страх. Но на самом-то деле я пережила это о том, что страх вот именно не те проблемы, которые наводят страх, не те проблемы, которые наступают в твоей жизни. Нет, а вот наша душа, которая испытывает этот страх. 두려움이라고 하는 환경보다도 두려워하는 마음이 더 이게 문제가 되는 Но 거예요. вы знаете, проблема в моей жизни — это не вот эта вот атмосфера, которая приносит мне этот страх. Нет, а проблема в моем сердце, которое испытывает этот страх.
이 두려움이라고 하는 것은요. Что такое страх? 늪하고 비슷했어요. Вы знаете, страх это подобен болоту. 일단 빠져들면은 나오기가 Мы 힘들어요. все прекрасно знаем о том, что если ты попадешь в это болото, тебе очень трудно выбраться из этого болота. 빠져들면 점점 더 빠져. Знаете, если ты один раз ступил ногой в это болото, то значит постепенно ты можешь просто войти в это болото совсем. 움직일수록 빠집니다. Не нужно двигаться. Как 그러니까 только 나중에는- начнешь двигаться, ты будешь окажешься в этом болоте. 나중에는 판단력이 마비가 돼버려. И в конечном итоге наступает такой момент, когда твое вот это вот сознание, твоя воля, да, самооценка, она парализуется. 내가 어떻게 해야 되냐 말이지. Почему? Потому что ты совершенно не знаешь, потом не думаешь о том, что я должен делать, как я должен поступать. 그래서 아무것도 못하게 만드는 И 것이. только по этой причине вот это вот паралич, он ничего не дает вам делать. 원래는 불안한 것에서 출발했는데 На самом-то деле страх начинает свою именно вот с тревоги. Начинается с 불안한 тревоги. 것이 두려움으로 변했고 Значит, сначала появляется тревога, беспокойство, потом это превращается в страх. 이 두려움이 죽음에 이르게 하는 И 병이 если 되는 вот 거예요. этот страх, он начинает возрастать в твоем сердце, увеличивается, то значит, он приносит болезнь ко смерти. 자, 여러분들 우리가 두려움을 주는 환경에서 우리가 인생길을 살아가면서 두려움을 피할 수 있는 방법은 없습니다. Конечно же, мы живем в таком суровом мире, когда мы не можем избежать вот таких вот моментов, которые наводят на нас страх. 왜냐하면 지금까지 우리가 살아오면서 Почему? Потому что в нашем жизненном опыте, 진짜 큰 문제들도 만나봤거든요. конечно, каждый из нас, наверное, переживал очень большую проблему. 그 문제를 언제 어떤 경우에 만났으며 그다음에 이 문제를 내가 해결할 수 있는 능력이 없었다는 것을 체험하고 있었다고. И вы знаете, вот через это мы пережили о том, что в какой-то момент, мы открыли себя в какой-то момент, появилась в моей жизни такая крупная проблема, большая проблема, и у меня не было силы решить эту проблему. 이런 일들은 내가 살아가는 동안에 앞으로도 많이 부닥칠 것이라. И более того, когда ты каким-то образом преодолеваешь вот эти вот проблемы, вот этот страх, ты понимаешь о том, что в моей будущей жизни непременно будут повторяться вот эти вот страхи, эти проблемы. 그러므로 내일 일이 두려운 거예요. И только по этой причине ты вот чувствуешь страх перед завтрашним днем. 하나님께서 허락해 주신 내일인데 Ведь этот завтра, да, это тот день, который Господь Бог дал мне. 지금까지 못했던 것들을 할 수 있는 기회인데 И более того, завтра для нас это вот возможность сделать то, что не смог сделать и сегодня. 잘 된다는 생각보다도 두려운 생각이 먼저 든단 Но 말이죠. при этом почему-то у нас больше, мы начинаем больше думать о том, что у нас ничего не получится, чем думать о том, что у меня получится. 자, 이것은 다 똑같아요. Знаете, это происходит со всеми людьми. 여러분들도 그렇고 나도 그럴 수 Это 있어요. происходит с вами, это происходит со мной. 왜냐 그런 환경이 닥쳐오니까. Почему? Потому что все эти проблемы, они надвигаются на нас. 그런데 다윗은 두렵지 않답니다. А Давид, он говорит, нет, я не боюсь этого. 다윗에게는 더 많은 문제가 부닥쳐오는데 두렵지 않대요. Ну, Давид, он говорит, у него было много-много проблем, больше, может быть, чем у нас, но он говорит, я не боюсь этого. 이유가 뭐죠? По какой причине? 단 하나야. Только одно. 주께서 나와 함께 하심이라. Он говорит, только одна причина. Он говорит, Господь, пастырь мой, Он Аминь. со мной. Аминь. 내가 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 해가 두려워하지 않는 것은 주께서 나와 함께 И он 하심이라. говорит, даже если я пройду долиной смертной тени, не убоюсь зла. Почему? Потому что Господь, Он со мною. 여러분들 목자 되신 주님께서 우리를 위험에서 건져주실 적에는요 위험한 상황에서만 건져주는 게 아닙니다. Знаете, когда мы оказываемся в каких-то трудностях, и когда Господь Бог приходит в нашу жизнь, Он нас вытаскивает из этой трудности, Он вытаскивает не только из такой трудности. 그 원수의 목전에서 눈앞에서 И Он перед врагами нашими. 나를 힘들게 하는 환경 앞에서 И вот перед проблемой, которые приносят мне трудности, 나를 힘들게 하는 사람들 앞에서 и перед людьми, которые действительно приносят мне эти проблемы, трудности. 오히려 나한테 상을 베푸시고 И наоборот, Господь Бог, Он говорит, приготовил для меня трапезу. 기름으로 넘치도록 부어주시는 분이 나의 목자 되신 И Господь 하나님이시다 Бог, 이 Он 말이야. говорит, умастил елеем голову мою. Чаша моя, говорит, преисполнена. 아멘. Аминь. 이것을 확실하게 아는 사람, Тот 이 человек, 사람은 который 두렵지가 않은 거죠. по-настоящему знает это, пережил это, он не будет бояться ничего. 여러분들 나의 하나님은 전능하신 하나님이시다. 이것을 믿는다고 하면서 두려워해. 이건 문제가 많은 것이에요. И если ты веруешь в Господа Бога и провозглашаешь, что Господь Бог, которого я верую, Он всемогущий Господь Бог, и при этом ты испытываешь одновременно страх, значит, ты неверующий человек. 결국 뭐가 문제죠? Проблема в чем? 믿음이 문제인 거예요. 믿음. Проблема в нашей вере. 고린도전서 1장 18절에서
Если мы посмотрим первое послание Коринфянам, глава 11, стих 18, там же 십자가의 сказано, 도가 멸망하는 자들에게는 미련하게 보이는 것이고 구원받은 우리들에게는 하나님의 능력인 거예요. ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила Божья. Аминь. 히브리 4장 2절 И посмотрим послание к евреям, глава 4:2, там написано, 읽어주세요. ибо и нам оно возвещено, как и тем, но принесло им пользу слово слышанное, не растворенное верою слышавших. Аминь. 아멘. 결국엔 내 하나님을 어떻게 생각하느냐, 나의 목자 되신 하나님을 어떻게 생각하느냐, 요 믿음에 따라서 우리가 두려움에서 자유형을 И в 얻을 수가 конечном 있는 것이죠. итоге получается так, в зависимости от того, насколько я верую в Господа Бога, насколько я верую, что Господь Бог, Он будет действовать в моей жизни, Он будет решать все мои проблемы, я буду чувствовать себя свободным. 자, 마지막 하나 더. И в заключение одно. 다윗은 죽음에서 자유했어요. И третье, Давид, он был свободен от смерти. 여러분들 이 세상에서 모든 것을 다 가져서 물질에서 자유하고 또는 뭐 이 구속받는 것이 하나도 없이 그렇게 사는 사람이 있다고 할지라도 Даже если в этом мире действительно есть тот человек, который ничем не обременен, если этот человек в этом мире имеет абсолютно все, 이 사람이 죽음을 두려워한다면은 이 사람은 자유로운 사람이 아닙니다. при этом, если этот человек боится только одного смерти, то значит его нельзя считать свободным. 왜냐하면은 Потому что, 사망의 권세를 가진 그 마귀의 권세에서 지금 자유롭지 못한 거 아니냐고. почему? Потому что это означает, что он не свободен от дьявола, который имеет силу этой смерти. 아직도 사탄의 권세 아래에 있지 않냐 이 말이에요. И тогда, получается, он находится под властью сатаны. 그렇다면 이 사람의 앞으로는 그냥 훤히 보이는 거예요. И тогда мы можем предвидеть будущее этого человека. 그 사람은 절대로 승리자가 아니고 자유로운 사람이 아니에요. Этот человек ни в коем случае не может быть победителем, он не может считать себя свободным. 여러분들이 괴테 파우스트를 알 것입니다. Мы все прекрасно знаем вот эту легенду о Фаусте, это произведение Гёте. 이 파우스트는 괴테가 그 스토리를 만든 게 아닙니다. Мы все прекрасно знаем о том, что вот не Гёте там вот сделал вот такое. 옛날부터 독일에서 내려오던 그런 스토리인 거예요. Но вот эта вот легенда, она уже была вот в Германии. 그런데 괴테가 거기다 철학적인 것을 집어넣어서 책을 만든 거죠. Ну просто вот автор Гёте, он вложил туда философский такой вот смысл и создал такое произведение. 스토리는 비슷하지만 조금 틀려요. Несмотря на то, что история вроде похожа, но и отличается. 자, 파우스트 이 사람은 천재입니다. Мы все прекрасно знаем о том, что Фауст это гений, это ученый. 천재이기 때문에 항상 고민이 있어요. Но так как он ученый, он гений, умный человек, и поэтому у него всегда были сомнения, переживания. 뭐냐면 내가 최고가 돼야 되는데 최고가 아니라는. Почему? Потому что его всегда беспокоило только одно. Я должен быть самым-самым лучшим, но я не могу стать им. 그것을 알고 악마가 찾아오죠. Ну вот злой дух, мы прекрасно, злой дух, зная об этом, он пришел однажды к нему. 메피스토펠리스 Мефистофель. 왔어. 찾아왔어요. Он нашел его, 와가지고 내가 너를 최고로 만들어 주마. и вот заключает с ним контракт. Он говорит, я сделаю тебя самым лучшим. 그러나 이 다음에 인생이 끝날 때 너의 영혼을 나에게 Ну, 맡겨라. говорит, они заключили контракт, он продал душу этому Мефистофелю. 그래서 계약을 맺었습니다. И в конечном итоге, конечно же, он продался ему. 그리고 파우스트는 최고가 됐습니다. И после этого Фауст, конечно же, стал самым лучшим. Он стал гением. 신났겠지. Наверное, ему было хорошо, 그러나 세월은 흐르고 но время-то идет. 이제는 죽을 때가 되는 거예요. Настало время смерти. 여러분들 죽을 때가 되면 본인이 알아요. Знаете, каждый человек, он ощущает, когда он умрет. 여기도 아프고 점점 아파져. Вы знаете, когда перед смертью у человека начинает абсолютно болеть все. 내가 이제 죽을 때가 되는구나 다 알아요. И поэтому каждый человек перед смертью, оказывается, ощущает, что вот-вот наступит смерть. 이제는 최고가 되는 게 문제가 아닙니다. И поэтому вот именно в такой момент он понял, что вот быть гением это не проблема. 내 영혼이 어떻게 될 것이냐. Но проблема только в том, что же будет потом. 파우스트는 악마에다가 자기 영혼을 팔았습니다. Посмотрите, ведь Фауст, он продал свою душу этому злому духу. 마지막 날에 И последний день 사람들한테는 안 들리지만 파우스트한테는 들려요. Посмотрите, люди не слышали шагов этой смерти, но Фауст он слышал эти шаги. 죽음의 발자국 소리가 들린다. Он услышал эти шаги смерти. 그때 파우스트의 마음이 어떨까? Но просто представьте состояние души этого Фауста. 비명을 지르는 거지. Ну, наверное, была пустота.
자, 그게 지금 죽음에서 자유를 얻지 못한 사람들의 실상인 Вот это 거예요. и есть, это вот реальное состояние человека, который не обрел свободу в этой жизни. 여러분들, 우리들한테는 죽음이 두려워할 게 아니잖아. Дорогие мои, ведь мы не должны бояться смерти с вами. 오히려 우리가 죽어야 천국 가는데 Наоборот, смерть это вот именно то явление, действие, которое позволяет нам войти в Царство Божье. 물론 사랑하는 사람들을 두고 가려니까 섭섭은 하고 Ну, конечно, когда ты умираешь, оставляешь здесь, на этой земле, близких, родных людей, и ты чувствуешь некую скорбь, печаль, но, 아쉬움도 있어요. ну, может быть, есть какое-то сожаление. 그렇지만 이제 천국에 들어간다고 하는 사실로 인해서 내 마음속에 설레임은 어디 갔냐 이 말이에요. Но куда пропало вот это воодушевление от того, от переживания того, что ты вот сейчас вот-вот войдешь в Царство Божье? 죽음 앞에서 두려운 것이 아니고 천국에 대한 소망, 이것을 허락해 주신 주님 앞에 감사하는 것, 이런 마음들, Мы не 이런 должны 마음들은 우리가 이 땅을 살면서 포기할 것을 포기할 때만 느껴지는 감정들이에요. Но вы знаете, перед смертью мы не должны бояться ничего, потому что вот если ты в этой жизни переживал действительно вот такие моменты, когда тебе нужно было сделать выбор, когда тебе нужно было оставить в этой жизни ради чего-то, что-то ты оставил, да, и вот ты ощущаешь вот это вот какой-то вот подъем в душе, что ты вот обрел новое, вот это. 죽음 앞에서 아쉬움이 있습니다. Конечно же, умирая, ты чувствуешь какое-то сожаление. 섭섭함도 있어요. Ну, наверное, есть какая-то скорбь. 그러면서 설레임도 있고 И в то же самое время ты ощущаешь какой-то трепет. 하나님께 감사하는 마음도 있고 В твоем сердце присутствует благодарность Богу. 이런 사람은 죽음의 강을 찬양하면서 건너갈 수 있다 이 И 말이에요. вот именно такой человек, он может с песней, с хвалой, прославляя Господа Бога, перейти реку смерти. 자, 여러분들 오늘 말씀을 정말로 깊이 생각하기를 바랍니다. Дорогие мои, я призываю вас, чтобы вы глубоко задумались над сегодняшним словом. 우리 주님은 우리를 자유케 하시려고 이 땅에 오신 거라고. Наш Господь Иисус пришел в этот мир только для того, чтобы мы с вами стали свободными. 내가 정말로 하나님을 믿고 나는 구원 받았습니다 외친다면은 Если я действительно провозглашаю, что я уверовал в Господа Иисуса Христа и получил вечную жизнь, спасение, 내가 지금 자유함을 누리고 있어야 된다고. и тогда заведомо я должен быть свободным. 그것은 머리로 하는 것이 아니고 Не умом я должен 생활로서 내가 понимать 살고 это. 있어야 되는 것입니다. Вы знаете, я должен всей своей жизнью показывать, что я свободный человек во всем. 욕심 버리셔야 되고 Мы должны оставить жадность. 있다면 버리세요. 왜? 그분이 나의 목자거든. Знаете, все земное, тленное вы оставьте, потому что Господь мой пастырь. 내가 저것이 저쪽 풀이 더 푸르다고 생각하고 글로 가면은 목자가 때립니다. Вы знаете, если я буду думать о том по-своему, что вот если я пойду вот в эту сторону, то меня будет ждать там пастбище, да, и если Господь знает о том, что для меня это неправильный путь, Он будет меня наказывать. 목자가 더 잘 알아. 목자만 따라가면 되는 거예요. Пастырь лучше меня знает, куда мне нужно двигаться, и поэтому нужно следовать за ним. 욕심 버리고 Мы должны оставить свои амбиции, мы должны оставить свою корость, 근심과 걱정, 두려움 버리고 мы должны оставить всякую тревогу, боязнь, страх, 그리고 죽음을 두려워하지 마세요. и мы не должны бояться смерти. 죽음이 두렵지 않은 사람은요 뭐든지 할 수 있어요. Тот человек, который не боится смерти, он может совершить все. 말씀대로 우리가 살지 못하는 이유가 По 무엇인가? какой причине мы, живя в этом мире, не можем исполнять Слово Божье? 말씀대로 살면 내가 잘 안 될까 봐. Вы знаете почему? Из-за чувства страха. Если я буду жить по Слову Божьему, то будет неудача в моей жизни. 죽음이 두렵지 않은 사람은 이것이 하나님의 말씀이기 때문에 가다가 힘든 일을 만난다고 할지라도 가는 거예요. И наоборот, тот человек, который не боится смерти, и если Господь Бог ему говорит о том, что нужно идти, делать это, то даже если, может быть, он думает о том, что это не получится, он все равно будет делать то, что Господь Бог велит. 그래야 하나님께서 말씀대로 책임지실 거 И 아니냐 только 말이죠. тогда Господь Бог, Он будет нести ответственность за то слово, которое Он дал ему. 여러분들 우리를 위해서 이 땅에 오신 그분이 하신 가장 중요한 일들을 기억하시고 Дорогие мои, я призываю вас к тому, чтобы вы вспомнили все то самое главное, ради чего Господь Иисус Христос пришел на эту землю. 다시는 너희가 종의 멍에를 매지 말라고 말씀하셨으니까 И так как Господь Бог, Он сказал о том, что никогда больше не подвергайтесь игу рабства, 주 안에서 참 자유함을 누리는 여러분들 되시기를 예수님의 이름으로 축원합니다. именем Господа Иисуса Христа я благословляю вас, чтобы вы были истинно свободными в Господе. 아멘. 아멘. 자, 이건 뭐든지 뭘 하려면요. 다
다짐을 해야 돼. 다짐. Знаете, если ты что-то собираешься делать, ты должен принять решение. 자기한테 먼저 얘기하는 거야. Прежде всего, ты должен приказывать себе. 내 영혼아 이렇게 살아가자. Душа моя, давай будем жить так. 또 하나님께 하나님 이렇게 할 수 있도록 до와주세요. И потом обращаешься к Господу Богу и просишь: Господь, помоги, чтобы это все совершилось. 이 시간에 작정합니다. И поэтому сейчас, сию минуту, давайте мы примем решение. 주여 삼창하고 Давайте воззовем Господу трижды: Господь, 짧게 한 2분 동안만 и 기도합니다. коротко 2 минуты будем молиться Богу.